понесла. Да что ж ты делаешь, река? Оха, Алтай, уйми течение строптивой дочери своей. Зачем спешишь, Татун, куда? Туда, туда. Я все шаману рассказала. От хана я к любви бежала. К любви? Как все живое? Да, ты прощена. Ты прощена. Течет, Катун, звенит, Катун, сливаясь берег, он рождает. И воды вешние свои, Алтай, большой Сибири дай. А что же дальше? Дальше осень и колдовская бирюза. Катун спокойна и нежна, гордится царственным нарядом. И я иду с рекой рядом. Я чудо жду. И вот награда. Я встретилась с Катунью взглядом. Необычная гора Бабырган, вулкан 30-миллионолетней давности. Существует поверье, что тот, кто не бывал на Бабыргане, не бывал и в горном Алтае. Замшелые скалы в рябиновых ситцах, еловые свечки, кудряшки берез и в камне индейцев суровые лица, хранители древних сказаний и грез. Здесь звон тишины и разлитая прана, здесь кедры и стрекот в высокой траве, и смотрит внимательно дух Бабыргана на тех, кто восходит к нему по тропе. И лишь за Бабырганом мы видим это удивительное чудо горной страны. За Бабырганом горная страна, где мысли улетают на вершины. Идя туда, готовь свои кувшины. Будь собран, как звенящая струна. Пространство гор сердечности открыто. Ты молишься, нисходит благодать. Ты просишь, и тебе готовы дать. Но фальшь дает разбитая корыта. А если ничего не попросив, лишь воспевать алтайские красоты, тогда тебе откроются высоты, где дух твой станет сказочно красив. За Бабырганом горная страна, где в небо устремленные вершины готовы наполнять твои кувшины. Готов ли ты отдать себя? Как ветер сбивается красками, мы станем короче, я и ты, поедем, почувствуем красу мы,
Как будто попал я и в сказку, и в рай. Сугробы зимой, цветение летом, да пение птиц от зари до зари. Росинки сияют серебряным светом, и дремлют смолистые дни. Старушки на лавочке в ряд умостились, под яблони словно синички сидят. И взглядом придирчивым всех провожают, и все говорят, говорят, говорят. А я-то бегу по дороге, как в детстве. Бегу, сочиняю, да тут же пою. Красою родной не могу наглядеться. Березкам и соснам поклоны даю. Люблю я лесной, люблю всей душой. За то, что оно мой надежный приют. За то, что здесь вырос. За то, что друзья здесь. За то, что здесь мамины песни поют. Мчались, как рыси белые, не боясь ни грозы, ни дождя. И скорее бы мне неумелому возвратиться в родные края. И мой конь, словно чувствуя душу, рвет и мечет асфальта куски. Ведь обоим, я знаю, нам хочется убежать поскорее от тоски. Возвратиться в края зеленые, где поступками правду куют. Мчи, мой конь, из железа каленого, мчи туда, где нас любят и ждут. Красиво. Действительно, у каждого из нас на этой земле есть маленький, но самый красивый, самый дорогой нашему сердцу уголок, куда неустанно зовет нас наша душа. В снах, в мечтах, в воспоминаниях. Потому что там родина. Детство, друзья, памятные места. Потому что там родительский дом. Потому что там мама. И где бы мы ни были, чем бы мы ни занимались, но этот наш для каждого свой красный уголок, городок будет тянуть к себе, как магнитом, хоть на денек, хоть на число.